Всем здорово, пацаны, кто только зашел. Всем салам. Короче, кто вводит промокод Хишар и скидывает пруфы мне в ТГ, который ставлю в описании, получает 50 тысяч вечных зеленых на сервере Грепсит, либо на сервере Милтон. Кратенький гайд, что у меня по звукам, по редуксам, по ганпакам, по замененкам. Первое хочу показать ганпак, вот такой вот, получается, вот ревик. Если так будет понятие, вот он. Что мини СМГ, вот такой вот, типа, переливающий чуть-чуть. Потом, получается, еще звуки, давайте. Спешек, мини СМГ, ну, такой вот, типа, чутка. И ревик. Банка, мы поняли, 90 такой бац, садил там. 43, 037 по заменёнкам, но сейчас что на мне, это перчатки, там они отдельно будут, я вам прикреплю. Потом, получается, свитшот с вырезом, ну это типа в DLC-шке идет. Сумочка Миу-Миу, кстати, ну, она приватная, как бы, мало у кого есть. Ну, именно то, что она нигде там, ни в Nightmods, нигде не слита. Так вот, пожалуйста. Что еще могу показать? Ну, получается, пак вроде показал, все показал. Залетайте в ФМУ, в туры. Снич, умирай, твой язык это я. У меня 10 миллионов проблем, 10 миллионов пиздоболов сничей. Все, что мне надо, поля, Мэри Джейн. На своем блоке я свежий как фреш. Я хулиган, это мой лом. Ты ходячий труп, я